Добрый день! Здравствуйте, уважаемые блогеры! Сегодня 19 уже вечер поздний. Без 1011 вечера. 19 февраля, блогер из Перми Бессонов Алексей Борисович. Ну, вы знаете, я хочу сказать, что вот сегодня прошла информация, что Путин заявил о том, что в стране будет подготовлен новый учебник истории для школ, для вузов и так далее, для негуманитарных вузов. И, в общем-то, так сказать, мне кажется, что на каком-то уже... 2014 году свое управление, он понял основную идею, идею, что не может государство быть без идеологии. В то время как в Конституции это они прямо прописали. Это насквозь либеральная Конституция, Конституция оккупационного государства. Он наконец-то понял, что стране нужна идеология, нужна историческая концепция. Ведь что произошло? Я вчера выступал в ПМ-36, подготовил учебник не учебник, пособие по местам репрессии города Перми. То есть, как бы, ходишь там по, -по Перми, и вот, это вот здесь НКВД было, тут замучили Петрова, здесь сидел Сидор, тут сидел Козлов. Но это только так может позволить себе, только в оккупационном государстве так можно себя вести только, понимаете? У нас великолепная история. Со всеми лет советской власти, сказать, ну, были страницы, где их не было. Причем, причем, полную чушь. когда Яковлев и Горбачев начинал эту либеральную катастрофу. Я говорю, прямо собирал всех главных редакторов и прямо говорил, если хотя бы одна будет статья в защиту советской власти, все, вы не работаете главными редакторами. И там понеслось, поехало, и потом, так сказать, при Ельцине там прямо говорит генеральный прокурор и Илюхин, что работала группа ФСБ, которая фальсифицировала документы и так далее, Там это придется все разбирать, эти вранье полное про эти репрессии и так далее. Сталин чтобы вы знали, впервые за всю историю государства российского подготовил Конституцию, где было всеобщее выборное право. По Конституции Ленина Троцкого этого не было, там ограничения были. До этого там была Булыгинская дума и так далее. То есть это сложные вопросы, безусловно. Сталин готовил реформу по отделению государственных органов от партийных и так далее. Его отравили, заморозили эту систему, садя 6 появилась. В итоге Ельцин, эта группировка дали такую конституцию, что сегодня просто поражаешься. Но где были? Хоть один юрист был толковый, который бы сказал, что какая там демократия, там ничего не пахнет, никакой демократии. Это конституция оккупационного государства. Нет, идеология. А либералы это местные шизофреники. Я прямо говорю, вы больные люди. Местные провинциальные либералы. Самое противное существо на свете либерал. Малообразованный дебил. Вот сидеть где там в уголке, и улыбается, тихо, народ строит, рож, рожает, в армии служит, а он сидит и улыбается такой, притворковатый такой, понимаете, но ну, умный, с, с умным видом. Поэтому, совершенно глупость и так далее. Конечно, стране нужна история, должна быть историческая наука, наука, а не то, что сегодня. 20 лет они врали и уничтожали, так сказать, все идеологические парадигмы. Государство не может быть без, без идеологии. За что умирать? Я был членом КПСС, в Комсомоле был, честно служил, честно работал, вступил в партию, и что, я, я хоть копейки украл где-то, ничего не украл. Что они надо мной издевали, поиздевались над нами, над себе. Мы что, воровали, не воровали, честно служили, все делали, как положено. А они нас дураков представили, что мы дураки, а они все, так сказать, всю страну разворовали. Они не дураки, они молодцы, умные такие, сидит, так сказать, гений и так далее. Люди выиграли войну, восстановили экономику быстро, систему управления создали уникальную. Тем более в полиции, как может быть, в полиции, в идеологической полиции, в КГБ там, Сейчас ФСБ без идеологии. Кого защищать они должны? Что эту кучку шпаны, что ли, это уголовников, Ельцина, что ли? Что он нахер, я ему сказал, что я про него думаю. Поэтому правильно он заботился, сказал о том, что стране нужна историческая парадигма определенная. Тем более, что там нечего скрывать, там все эти вот их рассказы и рассказы о известных, это все надумано, и все это ерунда, это все на раз-два опровергается, была уникальная правовая система. Поэтому это надо было делать раньше. И идеология это же не, та институт, где, где какие-то, могут быть какие-то игрушки. Это не игрушки, это очень все серьезно. И, так сказать, конечно, должна быть определенная историческая парадигма. И так далее. Не хочешь уезжай, мы тебя отправим. Никто тебя тут не держит. Но издеваться над людьми, никто тебе не даст права. В школе, так сказать, должны учить нормальную историю. У нас великая страна, так сказать, прекрасная, что, что там и так далее. Есть спорные моменты, историки, так сказать, разъяснят, и, безусловно, уже в университетах, когда будут писать календарские, докторские, будут освещать это, безусловно, требуют определенные, определенные так сказать, но ведь они, даже на западные гранды нам писали учебники истории все, Сто раз писал, там ни слова нет, и вообще переблюдные. Поэтому, слава Богу, что на 15-м году у нас один, сказал, что в стране нужна и учебники нормальные и так далее, школы, все школы разрушили, ученых всех поразгоняли, шпана всякая она получала ученых степеней и так далее. У нас были нормальные профессора, я в КГБ учился, что нормальные были, что там, все это сказать, не надо, тут глупость. Они не понимают, что такое армия, они думают, что армия равняется мирно, там все прямые, да это часть только не определяющая, там нормально все, люди, сказать, умеют умеющие за себя, за рулем постоять, сдачу сдать, а что тут особенно? Поэтому я хочу сказать, что, конечно, катастрофа. Катастрофа, она случилась, если надо выходить. Но слава богу, что чудак на 15 году задумался, что в стране нормальный учебник истории, нормальная должна быть история. Люди должны умирать за свою страну, так сказать, верить в правду, справедливость, что-то плохого в этом. Поэтому такие дела, а либералы, чудаки, вы не нравятся. Они будут сидеть такие умные, себя корчить. Умные -то. Ничего не умные, просто позиция такая глупая. В стране были спорные моменты, безусловно, но историческая парадигма. Она должна быть, наука должна быть, государство должно следить за этими институтами, не давать их оплевывать и так далее. до, до чего дошли же сегодня? В периметре 6 у нас вот там власти отбывали, все они музей из нее сделали, из, из, из фондов снабжают. А этот губернатор чудак подписывает бюджет, где-то все есть. Больной человек. Поэтому я сказал, проверьте его на эту самую, на вменяемость, потому что у него что-то с головой ничего в порядке. Он, ну, малообразованный человек. Сидит, улыбается, только тихонечко. Его нету, стержня нету. У меня есть стержень. Я сталинист и коммунист. Я говорю, что, что плохого? Импер, имперский сталинист, так сказать. Я за империю, за страну. Надо трудить в армии, честно трудиться, работать честно. И все будет нормально. Поэтому идея хорошая. Учебник новый нужен. Спасибо вас, Беслан алексей Борисович.